Привет всем! Сегодня мы с вами прогуляемся по московским улочкам. Здесь вы можете видеть то, что вас ожидает, или скорее, какой вид вас ожидает, если вы выйдете из 13-го выхода на метро Чеховская. Здесь очень важно отметить, что это середина примерно дня, четверг, то есть рабочий день. Но нам с вами очень сильно повезло, потому что светит солнышко и достаточно много, несмотря на рабочий день, людей на улице. Сейчас мы с вами приближаемся к храму Рождества Пресвятой Богородицы и давайте заглянем немного внутрь. Хотя, мне кажется, снаружи этот храм выглядит наиболее впечатляюще. Внутри я бы не сказала, что что-то особенное. Мы продолжаем двигаться дальше, и здесь мы проходим мимо, если я не ошибаюсь, театра Линкольн. Рядом возводят какие-то постаменты, похожие на самом деле постаменты, которые возводят для кафе. Здесь у нас Русгидро. Это на самом деле крупнейшая по мощности энергетическая компания, и главный акционер – это, естественно, государство. Давайте просто насладимся улочками. И почему я здесь снимаю? Потому что мы можем увидеть очень-очень интересный контраст между такой старой архитектурой и, в принципе, советской архитектурой. И, наверное, для людей, которые тут живут, нет в этом ничего примечательного. Но мне кажется, это все равно достаточно интересный, странный такой контраст сталинских высоток, таких зданий дизайна 19 может быть, века, хотя, простите за мое невежество, я не историк, так что сказать точно ничего не могу. И плюс такой вот конструктивизм советский, хотя я тоже могу совершенно точно ошибаться в терминах. Здесь мы уже возвращаемся и находимся рядом с метро. Опять красивая такая площадь. Можно представить, как это выглядит летом. А это, угадайте, кто? Угадайте, памятник кому здесь? И вот здесь даже мы можем прочитать его стихи. Это тот самый человек, который говорил о том, что себе своими стихами воздвиг памятник нерукотворный, и что о нем никогда не забудут. Ну, конечно, я думаю, что все вы догадались, кто это был. Давайте пройдемся дальше. Сейчас, конечно, день, но давайте будем представлять, как эта улица красиво может выглядеть вечером, когда все эти огонечки больше переливаются, зажигаются. Хотя и здесь на солнце тоже на видео не очень заметно. Это еще один театр мы здесь с вами проходим. Мы можем увидеть репертуар. Такие вот переходики тоже достаточно часто встречаются. Балкончики красивые. И что же? Будем двигаться дальше. Эта улица мне тоже нравится. Она выглядит интересно, широкая такая. И мне кажется, все равно, несмотря на то, что днем при свете солнца это красиво, именно вот такого при свете теплого солнца, вечером было бы еще красивее. Хотя, как вам? Нравится, не нравится то, что вы видите? Пойдемте дальше. Да, на самом деле здесь, в Москве и вообще в России очень много разных храмов, церквушек. Я бы сказала, на каждом углу. Сейчас мы можем услышать, как поют на улице. Это тоже достаточно частое явление. И теперь пойдем дальше. Не знаю, нужно ли, чтобы я что-то комментировала, или просто давайте насладимся тем, что мы видим. Я старалась снять еще, чтобы вы посмотрели,
то, как выглядят люди в России, как одеваются, в принципе, что делают. Может быть, вы увидите что-то странное, примечательное, или наоборот, вы, может быть, ожидали увидеть что-то странное, но видите людей таких же, как и в ваших странах. Здесь, например, мы видим такую небольшую толпу людей, которые идут все в одну сторону. Это потому, что тут метро находится. Но в целом, как мы можем заметить, с течением времени на улицах все больше и больше появляется людей. Логично, потому что именно в это время люди начинают выходить с работы и едут домой или уже из дома выезжают и выходят на какую-то прогулку. Обратите внимание, мне кажется, это достаточно интересно, примечательно. Это торговый детский центр, самый большой торговый детский центр, который находится в России. То есть здесь все магазины, они посвящены детям. Там игрушки, одежда и все такое. И то, что я хотела сказать до того, как мы увидели с вами торговый центр, обратите внимание на то, насколько широкие здесь, в Москве и, в принципе, в России улицы. Мне кажется, это такая самая главная отличительная особенность России от Европы, потому что в Европе, что мне нравится, это узенькие, такие кривенькие, красивенькие улочки, но в то же время то, что мне очень нравится в России, это чувство такого простора, чувство свободы. Хочется даже, может быть, как в каких-то фильмах крикнуть «Эгегей, люди!». Тут мы с вами приблизились к гостиному двору. Пройдем еще немножечко подальше и увидим очень прям замечательную, супер красивую улицу. Это Варварка. И сейчас мы с вами увидим один красивый вид. Не этот, другой. Давайте подойдем чуть-чуть, совсем чуть-чуть поближе. И сразу говорю, здесь обращайте внимание не только на вот такую замечательную красивую панораму, но и посмотрите, какой здесь идет интересный и странный рисунок. Это не просто странные изгибы, они изображают как раз рельеф церкви и других сооружений. Это сам парк Зарядье. Я много его не снимала. Захотите, приедете и сами все увидите. Лучше всего увидеть своими собственными глазами. Разве не так? Зачем снимать много, если это первое такое видео? Лучше, если я приеду в Москву летом, я вам сниму какой-то другой кусочек Москвы, уже более детально, конкретно. И вы увидите разницу. Напишите, что именно вы хотели бы увидеть. И да, здесь вот вы не ошибаетесь, точно не ошибаетесь. Мы уже находимся около Кремля. Да, это насчет широты просторов. И сейчас мы с вами увидим храм Василия Блаженного. Вы знаете, почему он так называется? Здесь мы можем лицезреть пробки, которые уже точно образуются из-за людей, которые спешат домой, а также людей, которые здесь любуются закатом. Итак, знаете или не знаете, почему храм называется храмом Василия Блаженного? Здесь надо сказать, что в России есть такое понятие, как юродивый. На самом деле это уникальный феномен, который образовался на русско-византийском пространстве.
Это люди, которые добровольно отказывались от всех благ цивилизации, если мы можем так сказать, и добровольно становились сумасшедшими, чтобы показать, как мир сходит с ума и безнаказанно уличать людей в их плохих поступках и помыслах. Одним из таких юродивых был Василий Блаженный, которого боялся сам Иван Грозный. Тут мы с вами на самом деле находимся не так далеко от храма Христа Спасителя. Он считается самым, наверное, главным храмом в России, куда приезжает президент, стоит всю службу, когда это он делает и когда это нужно. Моя сестра меня очень сильно ругала, что я туда не зашла и не показала вам, как он выглядит изнутри. Но, честно, наверное, нужно для этого было делать отдельное видео, чтобы показать, как выглядит храм внутри, а мне как-то неуютно снимать там. Но если вы захотите, потом покажу. Там ранее мы видели с вами библиотеку и продолжаем наш путь. Это просто автобусная остановка. Проходим еще одно метро. Как вы видите, достаточно удобный транспорт у нас есть. И я не говорю сейчас про самокаты. Я сейчас про электробусы, автобусы, метро. Это просто внутренний дворик, который находится практически в центре Москвы. Сейчас мы с вами зайдем на улицу Арбат, но перед этим я хочу вам показать другое видео, которое уже сняла заранее, когда я была на Арбате совсем рано утром, чтобы вы просто сравнили, как это выглядит, и атмосферу. Пойдемте. Это то, что находится рядом с Арбатом. Это не сам Арбат, но здесь вы прекрасно можете заметить разницу московского центра, которая сочетает в себе и старинные московские дворики, и что-то современное, и что-то совершенно отвратное. Здесь мы уже вступаем на улицу Арбат. Широкая, красивая, спешащие куда-то люди. Немного туристов или немного людей, которые приехали в Москву на пару дней. А здесь мы видим самую главную для меня достопримечательность – это стена Цоя. Посмотрите, сколько всего здесь написано. Очень часто это какая-то фигня, либо как раз цитаты из его песен. Вы слышали когда-нибудь о группе «Кино»? Я вам рекомендую. Это хорошо для изучения русского языка. Сейчас мы пройдем еще немного и окунемся в мир ночного Арбата. Ну как? Как вам разница? Узнаете эту улицу? Существенная разница, не правда ли? Намного больше людей, совершенно другая атмосфера. Вот опять наша стена Цоя. Что думаете об этом? Здесь обычно всем иностранцам советуют покупать сувениры, которые они хотят привезти домой. Что ж, надеюсь, вам понравилась наша незатейливая прогулка, когда светило красивое солнце, и все было замечательно, и закончили вот уже, когда все стемнело. Но перед тем, как мы попрощаемся, я хочу вам показать еще одно интересное место, которое находится уже подальше от центра, скорее даже уже не совсем в центре. Здесь я хочу показать, что вне зависимости от того, центр ли это или не центр, везде есть красивые и некрасивые улицы. В Москве нет такого. В центре все прекрасно, а на окраине плохо. Но да, вот сейчас мы видим с вами такое, можно сказать, злачное, страшное место. Я бы здесь, честно, снимала всякие жуткие фильмы. Но на самом деле место-то аутентичное. И хорошо, что оно смогло сохраниться. Давайте просто насладимся. Но перед этим я хочу немного объяснить, что это такое.
Это подвал. Здесь вы можете увидеть трубы отопления. И люди просто разрисовывали стены согласно своим настроениям и согласно своему вкусу. Что это такое? Здесь есть некоторые комнатки, и они сдаются людям, которые хотят снимать их. Обычно здесь студии для репетиций рок-групп, например, и даже несколько кафе и магазинов. Честно говоря, здесь столько разных ответвлений, что можно на самом деле запутаться. Если прислушаетесь, услышите музыку. И нет, это не я ее специально поставила в видео. Также обратите внимание, практически мексиканский арт. Что вы об этом думаете? Вам нравится или это как раз-таки не аутентично? Наверное, все-таки это забавно, то, что в России в подвале можно увидеть Катрин, не правда ли? Надеюсь, я правильно это произнесла, и вы на меня не обиделись? Еще несколько женских изображений, и все. Пойдемте с вами на выход, чтобы закончить нашу экскурсию тут.